Мы считаем разработчики законопроекта, что то количество, которое есть сегодня в милиции, оно есть таким, которым можно проводить оптимизацию. Другими словами, это сокращение. Вот в результате переаттестации и оптимизации мы видим, что дополнительных средств из бюджета не нужно будет. То есть если сегодня, я не буду называть какое количество, мы, мы э, предлагаем приблизительно на 15-20 тысяч сделать оптимизацию. Но это мы будем показывать в другом законопроекте, и там будут основания. Поэтому мы считаем, что дополнительный, вот то, что есть сегодня на 2012 год, э, то, что мы проголосовали в реформном совете, предложение комиссии министра выделения денег на Министерство внутренних дел, мы считаем, что мы упишемся... Э, полностью эту э, эти рамки. Мало того, поедет поэтапный переход на форму. Я э, скажу, вот эти все шевроны и э, погоны, это совсем небольшие А на протяжении трех лет реально перейти на новую форму, вот такая, как вы увидели сегодня, та, которая разобралась.